В этом году в Севастополе конкурс «Крылатый ветер» проходит в 3-й раз. Для юных исполнителей участие в нем открывает широкие возможности. Это не только еще одно испытание таланта, но и шанс научиться работать в коллективе. По словам участников конкурса, в хоре нужно уметь слушать других и действовать сообща. Мы участвуем уже 2-й раз. В прошлом году мы заняли 2-е место. В этом году вот мы сейчас узнаем, но мы лауреаты, потому что мы поем сегодня с песней, выступаем. Песня у нас «Улитка», музыка Хрисониди, такая веселая летняя песенка. Вот. Готовились мы полгода, выбрали репертуар, 2 произведения у нас было. В этом году направление, песни, которые они показывали нам, были посвящены 80-й годовщине освобождения Севастополя, году семьи и десятилетию русской весны. В этом году в конкурсе приняли участие 26 хоров, а это более 800 детей. На гала-концерте выступили лучшие, исполнили по одной песне из своего репертуара, а также показали несколько общих произведений, которые одновременно спели ребята из 7 коллективов лауреатов «Крылатого ветра». Но я не боюсь, потому что я уже много раз выступала. Мы будем петь «Белый парус». Она очень красивая, у нее высокие ноты и то, что она про море. Мы постоянно поем эти песни, даже не в хоре. Это «Донбасс, за нами, с нами Бог» и «Славься». Это очень патриотичные песни. Мы часто выходим с хора, поем их просто потому, что они очень нравятся, они классные. Они довольно сложные, но когда месяцами готовишься с хором и выходишь, исполняешь их, и это очень классно получается, ты чувствуешь такую радость за хор. Конкурс «Крылатый ветер» приурочили ко Дню славянской письменности. Он объединяет участников с 8 до 17 лет и направлен на популяризацию хорового пения. Гран-при этого года присудили образцовому академическому хору «Жаворонок», коллективу Дворца детского и юношеского творчества. Мария Легина, Анатолий Паньков, Севинформбюро.